Всем привет, друзья! С вами, как всегда, канал Лешкунов про ремонт. И сегодня на повестке дня электрический камин из керамогранита. Итак, имеется готовая конструкция из гипсокартона, фасадную часть, которую мы будем облагораживать тем самым керамогранитом. А по краям у нас будет декоративный П-образный алюминиевый перфорированный профиль. Верхняя часть конструкции у нас подготовлена уже под натяжной потолок, а также имеется уже встраиваемая диодная подсветка. Клей используем необходимой классификации для такого формата плитки. Объем маленький, и вести для него большой макрорез просто накладно, поэтому буду издеваться над керамогранитом обычной болгаркой. Примерил, посмотрел, все good. Теперь можно и намазывать клей. Сразу вставляю по краям профиль. И само собой не забываю про уровень, чтобы не повторить судьбу Пизанской башни. Высота самого камина меньше, чем высота плитки, поэтому пару разрезов нужно сделать очень аккуратно, так как они будут на самом видном месте. Гребенку использую сантиметровую. Я думаю, это самый оптимальный вариант для такого формата плитки. С тем учетом, что стенка у нас ровная. А вот чего не могу сказать про плитку. Плитка у нас кривая, и само собой без СВП здесь не обойтись. Также и качество СВП у нас хромает, и поэтому решил накидать их с запасом. Ну и не зря. Из 5 осталось всего 3. Остальные обломились. Уж очень не хочется снимать плитку. На следующий день под чашечку чая планирую дальнейшую работу. И руки уже чешутся ее начать. Инструмент для затирки забыл на другом объекте, поэтому швы фугую тем, что имею. К счастью, маленький шпатель резиновый я нашел. Швы делаю без углубления, под лицо с плиткой. И чтобы затирка не тянулась за шпателем, смачиваю ее водой. Протираю основную часть плитки, но к швам не касаюсь, чтоб не повредить такую красотищу. Ну и остался последний штришок. Это монтаж самого камина. Демонтирую пару саморезов, чтобы снять стекло. Какой же огонь без дров?
Так как расстояние от отверстия для крепления и края плитки очень маленькое, сверлить я не рискнул. Думаю, лучше всего посадить камин на специальный клей, который нужно купить. Ну и само собой согласовать это с заказчиком. Ну а пока приклею я его с помощью термоклея. Временно, конечно. Ну а где временно, там глядишь и постоянно. Возвращаем стекло на свое место и фиксируем его все теми же саморезами. Невидимой специальной тряпкой протираем стекло от пыли. Ну и вуаля! Теперь можно спокойно сесть и успокоить свою нервную систему с чашечкой чая. А вам, друзья, советую подписаться и следить за творчеством канала Лешкунов про ремонт. На этом все, друзья. Всем удачи, всем добра!